Так, друзья мои, в работе у нас дверь от холодильника. Как бы это странно не выглядело и не звучало, есть вот такие вот повреждения множественные. Будем пытаться исправлять без покраски. Есть вот такие вот острые тычки. Не знаю, насколько получится их вывернуть. Я думаю, что острее останется, но результат посмотрите в этом выпуске. Здесь вот имеется тоже такая вот острая вмятина. Сейчас будем пробовать ее чинить.